Ребята, всем привет! Сегодня это я, Ксюша, и сегодня я буду показывать рум-тур, где мы сейчас живем на море. Пошлите, я вам покажу. Ну, извините за такой бардак. Потому что мы только заехали. Ну, вот такой вот туалет. Вот это я в зеркале. Тут у нас еда, стол, смотрите на этот порядок. Вот 2 кровати. Пошлите, пойдем на улицу. Так, пошлите. В 21 номере. Пошлите. Ну, короче, покажу. У нас вот тут вот бассейн. Вот он. Бассейн. Тут работает датчик движения. Висят, лежаки, зонт. Вон там вот все надувные круги. Там мой и моего брата. Кстати, он. Вот такой датчик движения. Кстати, бассейн, вода очень теплая. Сейчас чисто вот это. Спиралька. Это спиралька. Там, кстати, вон спиралька, видите? Тут чисто жук просто плавает. Вот, это мой брат Леша. Поздоровайся. Короче, там вот еще 2 этажа каких-то. Мы живем на первом. Чего? Сейчас. Ребят, погодите секунду. Мой брат там положит что-то. Пойдем с ним. Вот такой вот бассейн. Тут подсветка, где тут? Нам нельзя купаться. Кстати, вот тут, короче, такая сидушка. Вот тут, короче, прям глубоко. Вот меньше. А вот тут, кстати, 2 горки, короче, катаешься, а туда вниз спускаешься. Да. Вот тут вот стоят круги. Потому что у нас, короче, ребят, с 20:00 заливают туда хлорку. И нельзя купаться, особенно девочкам, мальчикам, потому что волосы станут зеленые. Пошлите дальше. Короче, Лёш, ты идешь? Пошли. Тут у нас такой спуск. У нас вот тут растет яблоки. А вот сюда вот проходим. Вот тут вот растут киви. Идем вот сюда, короче. Там у нас за столом, где мы кушаем, все делаем. Так, идем. Идем сюда. Тут зона для взрослых. Так, тут ступеньки. Вот тут вот живет моя мама. Сейчас покажу. Так, я взяла маму ключ. Сейчас поднимаемся на 3-й этаж. Я, короче, загорела. Мне надо взять на талон, или как он так называет, и намазать им руки себе. Плечи. Так, пойдемте. Открываем. Заходим. Ой, ключи вытащить забыла. Еще ключи. Тут зеркальце. Вот тут розы и все. Кровать. Сидушка, нет, смотри. Тут шкаф. А вот тут, кстати, балкон. Ну, это кровать. Это тут туалет. Также все как у нас. Это комната моих родителей. Ладно, все. На этом мы тоже закончим. Пока-пока.